Подкидыш у нас завелся. Стучит кто-то в коллективе. Кто сказал? Юра. Откуда знает, не сказал. Это как-то связано с тем следаком, которого мертвого нашли. Так, ну а мы тут при чем? А при том, что надо его найти. Если он про нас знает, нам пи***ц. Ты такие темы лучше сечешь. Крутишься. Просто походи, поспрашивай. Ты как это себе представляешь?